Миш, мы от смеха тоже чуть не заплакали. Ну так, бля. Ты такой тупой просто. Конченый на голову еще. Конченый лед. Миша, можешь еще раз посмотреться как неадекватный? Слава, какой он? Иди на. Ты нахуй. Ай, бля. Такой аутист, Миша. Кто ты, токсик? Можешь еще можешь заржать кого-нибудь? Не заржать этот, короче, сделать. Так, Не. Не.